Так. Сыграем сейчас мы 2 катки. Маскировки. Просто заходим на... Ой, не хочу на этой карте играть. На троих, потому что... Ну, окей, давайте сыграем соло. Да, кстати, я забыл поздороваться. Всем привет. Давай. Ничего, зачем случайно блок поставил? Сейчас. Я сейчас выйду. Так. Я не вижу его. Bah, fuck you, shit is bad. Смотри, ЮТС. Последнюю карту и все, ребят. Я не люблю играть. Почти не скрываюсь. Конечно, не коинов очень много. Ну ладно. Последнюю карту и все. Случайно, зря не хотел. Сейчас карточку сыграем, если победим, то это четенько. Кстати, Файмворл обновили теперь вот так сюда. Там коины даются и опыт одновременно. Я вот только это недавно узнал. Точнее, только зашел сегодня и узнал это. И у меня только 1 уровень. О, моя любимая карта. Конечно, я не мастер на ней рубиться, но она очень четенькая. Вроде там сундук еще есть. Сундук обычно... Ой, ломаю обычно другой. О. Когда обычно играю, даже каменной киркой просто иду ломать алмазную. Тут руду. Мне просто наплевать на это. Что я долго ломать буду, ну все равно. Ну все, ребят, пока. Вот новое лобби тут. Всем пока, ребят. Пока, давайте. Goodbye, motherfucker!